Ну что, друзья, так как тайга подставляется, позвонил хозяину в Ярославль. Показывает навигатор почти 1000 километров. Сейчас загружу тайгу нашу. Посмотрите, Синай с Вегой сидит. Надо его будет убрать. Да, Куба. В общем, фотку ставлю этого валенда. Будем крыть ее валендом. Он тоже там такого же, в принципе, размера. Ну, больше Синая, как говорит хозяин. Приедем, посмотрим. Фотки скидывал, видео скидывал. И отмерял мне линейкой. Как бы не меньше 65 точно в холке. Вот, поэтому сейчас тайгу загрузим. И сегодня ночью, наверное, уже надо пробовать крыть, чтобы не прозевать это все. Походу я конкретно прозевал этот момент. 4 дня назад только увидел это все. Что вы? Ну что, поехали, дорогие друзья. Нам показывает 975 километров и 10 часов. Но 10 часов это так. Естественно, может и 12, и 15 часов дорога занять. 975 километров. Погнали. Дорогие друзья, это мы отъехали буквально 40 километров. Посмотрите, какая тут красота. Едем в сторону Москвы. Мы Москву сегодня должны проехать, дай бог. И уже туда, на Рязань, за Рязанью. Километров получается, ну, в общем, если 1000 километров 350-300. От Москвы еще надо будет ехать. Друзья, как вовремя вообще. Я уже думал, здесь встану на этом платной Каде, или как называется дорога. Капец, посмотрите, бензина нет. Останавливался, искал по карте, увидел, что через 15 километров. Думаю, ну вообще зашибись прям. Наконец-то. Сейчас погуляю еще с тайгой, дам ей попить. Почти. Не почти. 400 километров только проехали. Думал, уже половину проехали. Тайга у нас ни в какую не хочет идти гулять. Тайга, пойдем. Минут 5 прогуляешься и все. Дождик пошел. Давай. Вот молодец. Вот и все. Смотрите, как волчица шугается, хвост поджимает. Даже вот лайки чистокровные, у них вот должна быть социализация, потому что вот что будет. Видите, как волк прям носится. Давай, пойдем на травку походим. И все. Вот уже посмелела, хвост подняла. Вот. Я надеюсь, нам никто ничего тут скажет. Да, тайга? Немножко прогуляешься. Вот, молодец. Ой, все, пошла. В лес, да? Нюхтить сразу. У нас уже где-то 8-9 вечера. Тихо. А нам еще ехать 650 километров. Будем всю ночь ехать. Тут прям как за границей, все так цивильно, красиво. Такого в России редко увидишь. Ну, за Уралом точно такого не увидишь. Таких заправок, стоянок. Я говорю как доктор, потому что каждый год ездил с Нового Уренгоя до Харькова, Нового Уренгоя, Анапа. Поэтому проезжал все города, знаю, что это такое. Ну и в Омск на сессию постоянно ездил. Слышишь, ты кого-то учуяла тут, смотрю. Кто здесь живет? Пойдем, ладно, пойдем в машину. Все, разоходилась, все, хватит. Пойдем погуляем. Давай, залази. Давай, вперед, давай, вперед. Тайга. Вперед, давай. Молодчинка, все, молодец, все, умничка. Молодец, красотка моя. Интересно, что в этих коробках везут? Поверните направо. Прям они не габаритные, сопровождение у них вон
какое-то. Давайте обходим, посмотрим. Вот, посмотрите. Приходится тесниться. И он тоже едет впереди. Пишите в комментариях, кто что думает, что это за груз такой. Так, подъедем. Тайга умница, хорошо себя ведет. Вот как все, я понимаю, оборудовано. Фонарики, всякие эти штучки, чтобы не врезаться. Ну что, друзья, мы тут мимо Шереметьево сейчас проехали, аэропорта. В общем, уже в Москве. У нас 10 часов вечера. Осталось нам 347 километров. В общем, едем. Впереди дорожные работы. Дождики начались. Часа 3, наверное, 4. Дождь лил. Едем по МКАДу, друзья. Вот, 22:18. По времени еще часа 4-5 ехать. Вот здесь у меня навигатор, потому что второй телефон разрядился. Надо подзарядить, поставить. Друзья, первый раз вижу вот такую разметку на дороге. Москва, Ростов-на-Дону, трасса. Я удивлен, если честно. Классно. Ночью самое то. Красота. Ну что, дорогие друзья, мы подъезжаем. Время у нас 1:28. А показывал изначально, что там 3 с чем-то было, или 2, или 3, 4, а потом вот я немного нагнал время. Так что уже нам осталось 3 километра, и мы будем на месте. Что, друзья, доехали. Вон наш жених. Злой вообще не подпускает меня. Размером как тайга. Высокий на самом деле кобель. Башка здоровая. Хорошие ушки. Стройные. Красивый. Сейчас заигрывать будет. Здоровая вообще. Она как он, наверное, размером, да? Да, ну да, она вот. Ну вот у нас тайга, наверное, на сантиметра 2 ниже была. А так тоже растянутая, такая мощная. Пойдем в беседу. Тайга, фу, нельзя. Вот у него басистый этот лай такой. Просится.
Да. У него и лапы мощные. Я смотрю, подушки вот эти еще волчьи остались. Да, У лаек меньше подушечка. и эти пальцы передние вытянуты. Ага. Я говорю, еще давай один вариант. Попробуй ее пристегнуть, чтобы она не... Друзья, с гибридами не так все просто. С валендами. Они собственники. И у них как волки. Одна самка. Не особо он и хочет крыть ее. Она в пике. Сейчас пробуем некоторые варианты. Если не получится, будем переходить к плану Б и к плану С. Удар, конечно, красивый кобель. Резаные руками охотятся. Что-то наш жених не хочет дружить с тайгой. Переходим к плану С. План Б был вон привязать ее, чтобы она стояла, чтобы головой не крутила. План С у нас это волшебная таблетка, которую мы сейчас дадим нашему герою. Сейчас дали ему попробовать кусочек мяса без таблетки. Он съел. Он, видите, подставляется. Он думает все. Ай, капец, ну тайга мощная тоже. Это капец. Посмотрите. Просится. Ну ты чё тупишь, говорит. Ты чё, блин? Так вот женщины все в свои руки берут. Тайга, ну не нравишься ты ему, походу. Не было у него таких еще кобылок, как ты. Ты посмотри на себя. Здоровущая. Ему, может, нравятся миниатюрные девчата. А ты тут, блин, переросток, может, для него. Еще смотри. Съел. Съел? Ну, отлично. Ну все, теперь жара пойдет. Надеемся, что за второй таблеткой не надо будет ехать покупать. Посадили их в разные вольеры, чтобы покормить. Сейчас покормим и запустим обратно.
действует таблетка. Впервые такая реакция. Походу переборщили. Дрался с этим, с бобром, весь порватый. Дар, давай приставай. Доброе утро, дорогие друзья. Тайгу отсадили от Дара, сидят раздельно сейчас. Может, ночью что-то и получилось, но сейчас будем делать приспособление. Тут у нас пуля находится, отсадили. И как зовут вторую? Воля. А где они? Пуля. Посмотрите, как на Алитку похожа. Пуля, иди сюда. У нее мама Лая, как у Кубы. Вот. Это Кубина, получается, сводная сестра. У них отцы разные. Вот она, красавица какая. Вся перебита, перешита, спицы, и что там только, хребет поломан. Что у нее только, вон, барсук ее кусал. Красавица. На Алиту похоже, прям вообще сильно похоже на Алиту. И ты, что ты? Ага. Красавица. Красавица. Вот. Красотка. Ручная. В общем, наш Дар ни в какую не хочет крыть новую тайгу. Скорее всего, уже, может быть, сегодня выйду ночью. Ну или завтра рано утром поеду уже в Санкт-Петербург. Вот такие дела. Не всегда бывает так, как хочется. Такие способы уже не пробовали ни в какую. Ну тогда у новой тайги будет жених Синай. Если сейчас за пару часов не справится Дар наш. Тайга в том вольере сидит. Кашу ешь. Тайга, ну как тебе плов? Ага. Давай, давай. Набирайся сил для жениха. Дорогие друзья, доброй ночи. Ну все, тайга побыла в гостях. Спасибо большое Василию за теплый прием. Погуляли, походили, показал валендов своих. В общем, у нас ничего не получилось. Ну, лично мы не видели. Может, первую ночь что-то и получилось, но не было ничего при нас. Придется все равно страховаться. Сейчас вот домой в ночь поеду. Сейчас 9 часов вечера, 10 час. Может, в Москве где-то подремаю пару часиков. И до Питера. Надо ехать домой, помогать. Много дел. Вон, Дар, конечно, красивый кобель. Ну все, погнали. Доброе утро, дорогие друзья. Все-таки пришлось заночевать. Поспал 4 часа. Сейчас у нас... Блин, не видно. В общем, 8 утра. Выехал. Осталось 395 километров. Так, обгоняем. Вообще классная дорога. Сел и катишься. Красота. На улице так красиво. В общем, летим домой. Немножко лапки размять надо, да? Остановились. Она уже обратно хочет. Ну, немножко подыши воздухом свежим. У нее там коврик, лакшери, все как надо. Так, давай по грязи не будем ходить, лучше по травке. Прогуляемся.
Друзья, ну что, мы подъезжаем к нашему месту, к парку. Наконец-то. У нас 11:09. Чуть-чуть быстрее проехал. Вон у нас там уже дом виден наш. И тут вот уже бокс строят сосед. Красота. Ну, наконец-то я дома. Усик, иди ко мне, моя девочка, иди сюда сейчас. Выгуливал? Обязательно. Вот и наш Рамзан, которого вы все искали, прибыл на базу. Сегодня он у папы день рождения, именинник лазит, работает, Сергей контролирует. Все, пойдем к другому жениху. Друзья, кто работает в РКФ или знает что-то, либо надо срочно оформить вязку, кто может помочь с этим, пожалуйста, пишите. Буду благодарен. И хозяина нужно поменять. Хозяин на связь не выходит. Так, тихо. А что, сколько еще уже дней прошло там? Не, она еще течет. Нормально, должна. Пойдем к своему женишку. Там же после недели, да, нужно? Ну она. Все, да, сейчас я ее вот так. Открывай. Иди. Ай, умница. Смотри, они качают. Ну, она покрутит. Да, ну тот кабель такой же, как она размер. Ну все, друзья. Буду немножко отдыхать, да, редактировать для вас видео на вечер. Вега, привет всем, привет. Давно не виделись, привет. Куба, привет. Вы засранцы, обосранцы. Привет. Алитка, Акела. Вон как ждут меня. Вон красота. Ну что, бинго. Повязались. Поженились. Синай, молодец, красава. Дай бог здоровых и крепких щенков нам. Красота. Сейчас еще для РКФ сниму видеофиксацию. Вот он, замочек.